Знакомая ситуация. Затопили печь-камин, тепло поднялось к потолку, а у пола холодно. Теперь ваша проблема в прошлом. Вентилятор термофан ставится на печь и равномерно распределяет тепло по дому. Он генерирует электричество и увеличивает теплоэффективность печи почти до 40%. Заказывайте термофан на сайте thermofan.rf. Это ваш камин. В нем горят дрова. Горячий воздух поднимается к потолку. Чувствуем жар на небольшом расстоянии. При этом на полу и по краям комнаты все еще холодно. Тепло стремится к потолку. Теперь ставим тепловой вентилятор термофан на печь и ждем. База печного вентилятора нагревается от горячей поверхности камина. Рассмотрим поближе. Температура базы нагревает термоэлектрический модуль. Верхняя часть, радиатор, охлаждает этот модуль. В результате элементарной физики рождается электричество. Электромотор вращает лопасти вентилятора. Термофан рассеивает тепло от печи по всей комнате, равномерно прогревая ее уголки.